плитка уложена таким образом на входе, прихожей. Здесь запилен так вот уголок. Вот это вот место, оно никогда не будет нормальным. Вот сейчас у тебя шел и уже порвал носок себе. Вот, случайно наступил. Вот. Так не надо делать. Надо делать либо плитку до конца, либо здесь какую-то перегородку нужно было делать. Вот. А это очень опасно. Ладно, носки, можно и ноги повредить об это все. А если дети есть?